Это актуальное интервью в студии Юрий Осипов. Здравствуйте. В этом году Министерству по развитию Арктики и делам народов Севера исполняется 5 лет. О деятельности молодого министерства и о внедрении проектов торгово-логистических центров мы сегодня и поговорим. Наш гость в студии Сергей Неустроев, первый заместитель министра Министерства по развитию Арктики и делам народов Севера Республики. Сергей Анатольевич, здравствуйте. Здравствуйте. Ну и прежде всего, в последнее время уделяется большое внимание развитию и освоению Арктики. Расскажите, что такое Арктика Якутии? Что такое Арктика Якутии? Численность населения в Арктике по данным 2022 года составляет 64 тысячи человек. Наблюдается миграционный отток, старение населения, дефицит кадров в социальной сфере, производственных отраслях, отсутствие арктической комфортной городской сельской среды, высокие издержки коммунальной и энергетической сферах, низкий уровень транспортной доступности и высокая зависимость жизнедеятельности арктических населенных пунктов от природно-климатических условий организации Северного завоза. Высокие риски для ведения малого и среднего бизнеса, обусловленные особенностями территории, низкий уровень самообеспеченности продовольственными товарами, неравномерность промышленно-хозяйственного освоения, низкий уровень бюджетной обеспеченности большинства арктических районов, износ основных производственных фондов, обуславливающий технологическое отставание и снижение эффективности производства и риск возникновения аварийных ситуаций. Эти основные сдерживающие факторы устойчивого развития арктической зоны Республики Саха-Якутия, в которых мы, как Министерство по развитию Арктики и делам народов Севера Республики, видим задачи для решения и действия. В этом году вашему министерству исполняется 5 лет. Это не такой уж большой срок для большого ведомства. И вот какие основные достижения вы хотели бы отметить за это время? Министерство наше создано в декабре 2018 года указом главы республики Арсением Сергеевичем Николаевым. И, во-первых, в 2019 году был решен вопрос по включению 8 районов в арктическую зону Российской Федерации. И у нас стало 13 арктических районов. В целях построения единой системы стратегического планирования и проектного управления нами разработаны стратегические документы по развитию арктических районов, положения которых также были зафиксированы на федеральном уровне. Благодаря этому нам удалось запустить такие проекты, как «Дети Арктики», «Молодой оленевод», строительство торгово-логистических центров, в том числе с федеральным финансированием. Большая работа проведена по разработке федеральных законов, проект федерального закона по поддержке предпринимательской деятельности в арктической зоне Российской Федерации. В течение 20 лет, более 20 лет, республика на федеральном уровне продвигала закон о Северном завозе. И нами разработана была структура проекта федерального закона и представлена Минвостокразвития Российской Федерации. В рамках экспертной группы Минвостокразвития в прошлом году и в этом году велась активная работа и по доработке законопроекта и подзаконных актов. Закон утвержден 4 августа этого года под номером 411 ФЗ и вступает в силу 1 апреля 2024 года. Помимо этого мы тесно работаем со всеми органами государственной власти для обеспечения выработки и координации единой политики по развитию арктических территорий республики и реализации стратегических документов. Вот вы уже упоминали эти стратегические документы. Можете рассказать подробнее о том, вот, какие успехи у нас в этой части наблюдаются на сегодняшний день? На сегодняшний день у нас завершается первый этап реализации стратегии развития арктической зоны Республики Саха-Якутия. Мы, еще раз повторюсь, что ведем совместно с профильными министерствами и ведомствами очень активную работу. В данное время введена волоконно-оптическая линия связи по маршруту Удачный, Оленек, Харьялах, Жиленда, Саскалах, Урюн-Хая. Создано 6 торгово-логистических центров. Введен в эксплуатацию, не имеющий аналогов в России, ветродизельный комплекс в поселке Тикси.
В селе Оленек введена в эксплуатацию дизельная электростанция, ставшая самым крупным по мощности энергообъектом компании «Саха-Энерго». Введено в эксплуатацию 33 объекта социальной инфраструктуры, 21 объект здравоохранения, 7 образовательных учреждений и 5 объектов культуры и спорта. Сформированы мастер-планы поселка Оленек, Чакурдах, поселка Тикси. Сейчас дорабатывается мастер-план поселка Усть-Куйга. Создан научно-образовательный центр, ну, можно сказать, мирового уровня, север территории устойчивого развития. Создан республиканский центр мобильных бригад, врачей, которые в этом году объездили все арктические районы, и в том числе труднодоступные населенные пункты. Внедрена программа по субсидированию авиаперевозок жителей арктических районов и с ростом пассажирооборота в 7,5 раз. В рамках проекта «Дети Арктики» школьники имеют возможность уже отдыхать, оздоравливаться и участвовать в олимпиадах и спортивных мероприятиях в различных регионах России. Заключено соглашение о реализации масштабного проекта по строительству волоконно-оптической линии связи с «Энергия Арктика», с Минцифры Российской Федерации и правительством Республики Саха-Якутия. Мы должны до 2025 года по этому соглашению ввести волоконно-оптическую связь, уже линию во все арктические районы. Зарегистрировано 15 арктических резидентов, реализующих 16 проектов. Ими вложено 1,5 миллиарда рублей и создано 250 рабочих мест. По мероприятиям федеральной программы государственной поддержки традиционной хозяйственной деятельности малочисленных народов России, осуществляемой в арктической зоне Российской Федерации, выделено субсидии оленеводческим хозяйствам. И выделено финансирование на укрепление материально-технической базы родовых общин. Также в рамках пилотной программы «Молодой оленевод» 51 оленевод получили возможность улучшить свои жилищные условия. Это вот одни из таких основных итогов деятельности. Их можно перечислять, конечно, и дальше, но вот это основные моменты. Вы несколько раз уже упомянули торгово-логистический центр в Арктике. Вот что поспособствовало введению этого проекта? Ну, главой республики Арсением Сергеевичем Николаевым перед нами была поставлена задача о строительстве 13 торгово-логистических центров именно во всех районных центрах арктических районов. Для обеспечения постоянной доступности расширенного ассортимента продуктов питания, включая овощной набор, ну, так называемую зеленую корзину. Путем увеличения объема завоза, именно расширенного ассортимента продуктов питания в арктические районы, ну и сдерживание цен именно реализации на продовольственный товар. Для обеспечения арктических районов республики был разработан проект строительства торгово-логистических центров, и они уже строятся, я уже сказал, 6 у нас уже построено. До конца года еще будет введено 2 торгово-логистических центра, ну и в 2025 году у нас задача будет полностью выполнена. Обновлены склады, построены теплые, холодные помещения, холодильники, холодильное оборудование. Все сделано для того, чтобы продукты, которые доставлены до Арктики, имели хороший вид, свежий вид и имели хорошее качество. Давайте немного поговорим об экологии. Думаю, не секрет, что это одно из слабых мест для арктических районов. Вот какая работа ведется в этой части от лица республики? Да, ну мы конкретно ведем федеральный проект. Якутия стала пилотным регионом по реализации федерального проекта «Чистая Арктика». Как вы все знаете, металлолома в арктических районах, прибрежных районах особенно, очень много. И старт этой федеральной программы «Чистая Арктика» был дан 25 августа 2021 года в поселке Тикси. В прошлом году мы убрались уже в 2 районах, Булунском и Устьянском. В этом году мы ездили уже в 3 района: Жиганский, Булунский и Анабарский район. Эта работа будет проводиться постоянно, и мы вот в течение 3 лет собрали уже где-то 850 тонн металлолома. В нем участвуют не только федеральные волонтеры, участвует местное население, молодежь,
В ТИКСе участвовали представители Минобороны России. Так что это такая народная уборка территорий. И так что мы, конечно же, привлекаем предприятия, компании, которые в этом не только заинтересованы, но и тоже от них зависит очень многое. Вот мы хотели бы, чтобы ЛОРП в будущем более активно участвовал в наш пароходство. Без них мы никуда не можем как бы увезти этот металлолом. Также компании, которые собирают этот металлолом, федеральные компании, они поставляют технику специализированную, и работа идет более организованно и эффективно. Ну вот мы сказали о том, что сделано, о том, что делается на данный момент. Давайте поговорим о будущих планах, вот, чтобы еще больше улучшить жизнь жителей Арктики. Мы будем прилагать большие усилия в направлении строительства жилья для арктического населения, транспортной доступности. Есть предложения по вездеходной технике, по развитию малой авиации. Большой задачей остается продовольственная обеспеченность. В будущем мы видим, что население не только должно получать продовольствие, оно должно научиться на местах его выращивать, что за хоть и короткое лето есть очень хорошие примеры, когда в Арктике люди получают хороший урожай овощей. И эти торгово-логистические центры в будущем не только будут работать как магазин и склад, мы бы хотели, чтобы они работали по принципу приема от населения тоже продовольствия местного, который мы могли бы завозить уже до Якутска и реализовать его здесь. И тогда появятся рабочие места, тогда появится у людей возможность зарабатывать на собственном труде. Но это мы говорим о продовольствии. А идет ли сегодня речь о производстве в арктических районах? Как вы знаете, большие проекты уже начинаются. Устьянский район, сейчас строится атомная станция малой мощности Усть-Куйге, поселке Усть-Куйга. Это все делается для того, чтобы привести энергетику в арктические районы, которой не хватает для освоения больших месторождений полезных ископаемых в Арктике. Эта работа ведется, поэтому у нас компании в основном сейчас ведут геологические работы. Много лицензий выдано на изучение дополнительно территорий Арктики. Эта работа должна вестись, конечно, совместно с Министерством промышленности нашим. И мы должны, конечно же, видеть не только прибыль, то, что мы получим от освоения, но и, конечно же, чтобы население, которое там живет, получил от этого тоже свою выгоду. Что ж, Сергей Анатольевич, спасибо вам за эту беседу. Надеемся, что жители Арктики будут жить еще лучше завтра, чем сегодня. Спасибо. Это была программа «Актуальное интервью». Увидимся в эфире.